Блядь. Собрали. Я говорю, их, естественно, нет. Собирали те, которые пригодны для пищи и для... Это сам... Обалдел. Ну ты видела, она вся разбитая машина? Ага. Он что, ее тянет, я не пойму. Да. Как тянет? Вам повезло то, что нас не зацепил. Я не пойму, а как... это он ее зацепил или он ее тянет? Он долбанул ее. Да хватит. Да. А я думала, тот тащил это со мной. Приехала. Куда она приехала? Оттуда. Вот она тут делает. Ой-ой-ой. Регистратор? Да, она с мамой не задела. Нас не задело. Я время назад ждал. Вот посмотрите. А там ничего интересного. Ты это записал? Да. И потом. Расстрелка. Что случилось? Нормально? Ай? Мы же на зеленый ехали, да? Да. Повний. Блять, ну дебил! Сука. Перепрошую. Червоне що? Понимаешь, когда она это говорит, ты не можешь сказать, ой, да нет, так нельзя. Человек, блядь. человек. На Дениске ездили, Руслан, ты лучше там не проедешь. Там автобус, который едет, вылез с толпу. Да ебать! Ух, пизда трупа нахуй. Да.
Нихуя, на. Нихуя. Опять рано стартуете, так? Прямо очень рано. Но опять же эту железку могу и я Прямо ночью. захватить, что бы... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ребята! Ебать в рот! Пидорас ебаный, блядь, а! Твою мать, скорую. Да может скорую не надо там? Ну, Надо, давай. Бляха-муха. Он, короче, в ахере. Вот смотрит, ну первая фраза, ни хрена себе у тебя крепкая машина, говорит. Я говорю, так я ж тебя в мягкие ткани ударил. Ну, в смысле, багажник машины. Оп. Хрена себе. Я так грудью ударил сильно. Ты как? Там на этом выездила на автовокзал, там на квартирах. Это, ну, опять эти приходили, все, каждый раз приходят. Продолжайте движение 3 километра. Да, есть. Данька, слава богу, это не мы были. Есть. О боже, о господи, о Тихо, спокуха. Вот так вот бывает. Ну да, сейчас начнет. Ты что, дурак, что ли? Все. Все. Молодцы.
Ебаный в рот, а. Сука, Это что такое я было? хуй знает. Ёбаный пидор. Блять, номер не записать. А регистратор Записывай, есть. Регистратор снимал. ГАИ, ГАИ вызывай. Алло. Здравствуйте, Русь. Привет, дорогая. Кисуленька, а я уже я в Люберцах. Да. Да, да. Что? Ты чё, сука, закрылся, как пидорас, блядь? Ты что делаешь-то, ебаный, сука? Открывай, блядь! Н-146 тун. На камере. Н-146 тун. Баран, блядь. Что такое? Нахуя это делаешь, что я чуть не могу не догнал машину? Ты видел, что передо мной было? Что ты Видел, кричишь? блядь. Чего ты? Видел, я еще поебал сейчас дам. Попробуй. Попробуй, блядь. Герой. Герой, блядь. Дай. Да. Дай, дай. Я скажу, вы что, нахуй дам? Да. Я такое делал. Придурок, передо мной машина разворачивается, не положено. Ну все, добро, давай, тогда я погнал дальше к работе. А мы еще красим. Столбы. Мы не электрики. Глянь. О, хера себе. А кто сбил? Да вот это. Нихуя себе, блядь. Пиздец, блядь.
властей Эквадора на его запрос о предоставлении политического... Давай, хорош, баран. Он ранее рассказал СМИ о слежке Вот баран. гражданами Америки и других И уехал. Пойдем.